Что наши эффективные правители коммунального война создали благоприятные условия для да, того, что она переехала в частный сектор. За очень короткий срок привели это имущество громады, ваше, мной, жителей Кменинского, в негодное положение. И таких объектов так оказывается очень и очень много. И их более там, 200 вообще не ждут какой-то аренды. Говорят, что каждый день получает прибыль, а на самом деле несет сумасшедшие убытки. То у нас есть эффективный, эффективный уже, видите, нашего, вашего майна. Вот я бы хотел, чтобы вы другие статьи зачитали. Сколько, заплатите. Вы знаете, это, вы знаете это. у нас на разместили заявки, социальные службы, <служие> которые будут <служие> <помогают детям, навык служие> помогать детям на волонтерской которые будут помогать женщинам, которые дали Иван я пишу, да, что да, я вас приглашал в Я в Я в Я Я Я в Я Я Я Я Десять-пятнадцать вроде у нас Мы, как говорили, говорили, что в три дня нам довольно нормально все хорошо. Как аптека, где Мы же хотели собрать аптеку. Как мини-кинотеатр. Какие Лучше Это лучшее помещение города. В каком состоянии вы видели? Показывали по телеграммам. В каком состоянии находится сейчас лучшее помещение города? Видели? Почему оно в таком состоянии? Почему сейчас приводится... Да, я хочу единственного, чтобы наше майно не обесценивали и не продавали за бесценок. Это раз. Второе, то, что мы, я очень, я, я, очень сильно хочу, чтобы был коммунального майна эффективный руководитель, чтобы мы не наносили себе убытки, не просили дотации. Понимаете? А зарабатывали на наше имуществе, чтобы мы не продавали то, что наши деды и отцы строили. И так укрепляли нашу державу, а соседали. Як ми визволите арендатором, ми сразу освобождаємо помещение. Дивіться, як вам... только вы не будете, ми сразу освобождаємо приміщення. На попередній сесії міська рада включила в зв'язку з тим, що ми його вилучили з наймолодного комплекс, яка дійсно його хотіла забрати за місцем. І ми вважали, якщо аптека почала приватні гроші за 15 років варіанти на комунальному майді, купила приватне. то это мы забрали в громаду. На попередній сесії ми выключили перелік приміщень, які не підлягають приватизації. А скільки ще такі приміщень пустують Всі на сайті міського а почему Потому что неэффективно используется. Вот и все. Я вам Давайте мы говорим. Давайте. если Давайте. этого я ничего не вижу. Я выслушал суперчеловка Миши. Я больше не помню этого. Теперь не хочу.